Добрый день, меня зовут Игорь, компания GS Comfort System. Сегодня я бы хотел сделать обзор электрического измельчителя с фрезой Hedged 626 Silent. Silent обозначает, что он работает тихо из-за того, что у него имеется фрезерный механизм. Это новая упаковка с измельчителем. Сейчас мы его откроем и сделаем сборку. Сегодня вы сможете убедиться, что собирать его очень просто. Для этого нужна всего лишь одна отвертка. И в принципе все. Вот. Также мы увидим, что идет в коробке, как все упаковано и какие основные элементы прикрепляются, какие уже есть. Итак, тут у нас имеется вот такой пенопласт, который просто фиксирует измельчитель. Вот. Если даже вы, например, собираете сами его, можно просто положить измельчитель на бок вот таким образом, достать его, вот так, и все. Итак, в принципе, сам по себе измельчитель, мы к нему прикрепим ножки. Вот измельчающий механизм. В коробке идут колеса, проталкиватель. Сейчас я поставлю заглушки для колес. Вот они. Далее идет болт для регулировки зазора между пластиной и фрезой. Вот идут заглушки на колеса. Далее мы имеем опорные трубки, из которых будет создаваться. Есть еще ось для колес. Последний штрих — это еще две трубки, которые вот так вот собираются, прикрепляются к измельчителю. Вот трубочка, где-то опоры. Вот можно положить сюда. В принципе, для тех, кому интересно посмотреть, что находится внутри измельчителя, сейчас мы сделаем небольшую экскурсию в его внутренности и посмотрим, как он устроен. Пока мы его окончательно не собрали, можем это сделать. Чтобы понять, как все устроено, какой механизм действия измельчителя. Итак, в комплекте имеется отвертка, при помощи которой мы сейчас открутим. Вот, значит, при помощи этой отвертки это не откручивается, как видим. Но у нас есть инструмент, который нам в этом поможет. Вот он. Пожалуйста. Настоящих мастеров проблем не бывает. И разбираем. Надо чуть больше. Берем чуть побольше. Проверяем. Вот это в самый раз. Как раз можно сделать распаковку полную. Распакуем не только коробку, но и сам измельчитель. Я думаю, это будет интересно, поскольку внутренний механизм, понимание его принципов довольно важен при работе. Также после всего этого мы еще сделаем запуск измельчителя с материалами различными. Так, вот аккуратно мы открываем, и что мы здесь видим? Вот, собственно, прижимная пластина. Ее мы не будем разбирать. Здесь стоит, вот если посмотреть отсюда, стоит вот фрезы, видно, вот фреза, которая и измельчает. А вот с этой стороны, вот здесь, вот это прижимная пластина, которая будет двигаться, которая будет прижимать, вот она, да,
между которой попадают ветки. То есть ветки попадают вот сюда, вот в этот просвет. И он то уменьшается, то увеличивается при помощи регулировки. Так, как видим, пластина сделана из алюминия, она надежно закреплена. И тут смазанный механизм вращения, там, скорее всего, подшипник стоит. Вот. Теперь мы можем совершенно спокойно, точно так же. То есть, для чего это, например, может понадобиться? Вдруг получается какое-то очень большое засорение, и вы не можете при помощи кнопки обратного хода вытащить его. Вы можете просто снять эту пластину. Как видите, это делается элементарно. Вот. Теперь мы ее закрываем. Закручиваем обратно винты, ручки. Секундочку. Небольшое падение. Так. Оп. Так. Попали немножко не туда, наверное. Так, здесь все правильно. Так, опа. Один винт закручен. Теперь берем второй винт, смотрим. Что-то мешает, особо ничего не мешает, все хорошо. Сейчас, может быть, просто переставим. Винт в более удобную головку и соберем. Вот она. Собираем. Когда более длинная отвертка, закручивать легче. Все, корпус собран. Теперь можем приступить к сборке самого измельчителя. Имеется место под ножки. Так, здесь у нас ножка прикручивается. Такие болтаем. Сначала можем наживить один болт, второй. Можно посмотреть с этой стороны, пожалуйста. Вот прикручиваем болтики. Подбираем подходящий. Ну, тут есть уголок в комплекте, но мы пользуемся собственным инструментом. Это немножко легче, но даже если у вас нету своего инструмента, всегда можно собрать вот так вот при помощи подручных инструментов.
Прикрутили одну ножку. Так, пока не фиксируем сильно. Теперь берем вторую. Точно так же. Прикручиваем. Вот, берем вторую ножку. Наживляем первый болтик. Второй болтик. Так, вот ножки прикручены. В принципе, нормально. Теперь ставим в такое положение. Сейчас могут быть небольшие вопросы, но могут и не быть. Так, попадаем. Раз. Как видим, вопросов нету, все одевается хорошо. Так, одели. Теперь смотрим по инструкции. Лучше посмотреть один раз, чем два раза переделать. Смотрим, как крепятся ножки. Планочка для крепления колес. Вот она крепится сзади. Вот таким образом. Берем для этого специально болта. Вставляем их вот сюда. Так вот. Один. Нажимаем. Так. Берем второй. Тоже наживляем. Тут надо чуть-чуть прижать. Все, измельчитель в принципе уже практически собран. Осталось только присоединить колеса и зафиксировать их. Итак, нам понадобится здесь ключик с трещоточкой. Так, вот есть ключик и есть вот отвертка. Просто фиксируем. Фиксируем и получаем прочную, надежную конструкцию. Так, тут зафиксировали. Теперь
дожимаем ножки, чтобы они не выпали вдруг. То есть мы их не фиксируем для того, чтобы была некая гибкость в конструкции, можно было одеть нормально поперечную планку, на которую одеваются колеса. Но, как видим, все вышло хорошо. И теперь просто докручиваем. Все, докрутили. У нас готово. Осталось надеть колесики. Колеса одеваются следующим образом. Одевается колесо. Ставится вот такая прокладочка. И вставляется, сейчас мы развернем, чтобы было видно хорошо. Вставляется фиксирующая шпилька, которая и не дает колесу выпасть или соскочить. После чего берем отвертку или любой прочный металлический предмет и фиксируем положение. Все, теперь колесо на месте. Одну сторону и вторую. Вот, зафиксировали. Надеваем заглушку. Точно так же со второй стороны. Берем колесико. Главное правильно. Итак, вот у нас есть тут пластиковая прокладочка. Надеваем колесо. Момент. Надеваем колесо. Берем курочку. Берем прокладку. Берем шпильку. Вставляем шпильку вот сюда. Можно ее придержать. Можно, в принципе, и так ее расклинить в стороны. Вот таким образом. И все готово. Одеваем. И измельчитель. Еще надо обязательно одеть. Но мы пока не будем фиксировать. Одеваются опорные вот такие вот клипсочки, которые делают конструкцию устойчивой. Также необходимо закрепить вот здесь вот два шурупчика. Сейчас мы их закрутим, и сборка будет точно закончена. Так, вот для фиксации передней части опорной рамы закручивается саморез вот таким образом. Сейчас мы его наживим и закрутим вот такой отверткой, например. Сейчас вот возьмем ее так и листовую отверточку и вот так вот, и будем закручивать вот так вот. Крутится легко. Вот, закручиваем. Все, одно зафиксировано положение и осталось. Также сейчас наживляем. Вот то, о чем я говорил, что может быть слишком жестко и придется
постучать. Так, оно не прокрутит, поэтому нужно было. Сейчас мы сведем его. Потому что сначала надо фиксировать все элементы на раме, а потом уже раму вот окончательно одевать. Ну, если сделаем вот так, то все получится. Вот сейчас мы закрутим. Саморезик. Все будет хорошо. Все, теперь сборка окончена и измельчитель готов к работе. Так он выглядит в собранном виде. То есть что мы видим, что он устойчивый, он уверенно стоит. Работа происходит в этой части, поэтому он никуда не денется от нас. И в следующей части видео мы сможем провести испытание. Перед тем как работать, нужно закрутить все элементы, проверить крепеж для безопасности, чтобы мы понимали, выпадают битки. Это не страшно. Итак, еще раз. Это модель H626 Silent. Он рассчитан на работу в основном с более толстой древесиной, примерно 4 сантиметра, 4,5. Но лучше работать с веточками от 3, где-то 2-3 сантиметров. Почему так? Потому что фреза рассчитана на то, что она будет нарубать ветви. Если будет там какая-то трава, листва, лучше выбрать тогда более мощный измельчитель универсальный. У нас тоже есть такой Hedge бензиновый 6421, который сделает большой объем работы. Данный же измельчитель подходит, если вы делаете обрезку сада, ветвей, кустов и можете измельчать в среднем ветки от 1, ну это в большой массе, от 1 до 3-3,5 сантиметра. 4 сантиметра это диаметр свежей древесины, 4 сантиметра это уже максимум. Поэтому средний диаметр около 3 сантиметров. Вот. Данная модель работает на обычном двигателе однофазной, на 2600 Вт. Это одно из больших значений. В среднем фрезерные самые мощные 2,8 кВт, это 2,6. Но в принципе отличия большого не ощущается. Чем интересна эта модель, мы ее можем сейчас рассмотреть поближе снизу. Вот здесь идет защищенная вилка европейского образца, можно сразу посмотреть. Когда он хранится, тут у нас защищается, есть защита попадания влаги. Также еще, чтобы самое главное не поместили на корпус, это как раз прижимной болтик, который либо уменьшает расстояние между пластинами, и тогда вы нарезаете такие как отдельные части, ветки, ну мы это покажем, либо можете сделать больше, тогда у вас такие получатся как сосиска такая. Вот мы закручиваем и при помощи него регулируем. Это для работы с разными ветками. Также измельчитель, как видно здесь, очень легкий в транспортировке. Вот его можно легко возить людям с любым ростом. Загрузочное отверстие довольно большое. Сюда помещаются ветки, даже можно с листиками положить. Вот есть такая специальная палочка для проталкивания, чтобы помогать веткам, которые застряли. Из управления есть кнопка включения, выключения. Вот кнопка включения у нас зелененькая, кнопка выключения это предохранитель. И есть как прямой ход, втягивание вниз, так и обратный вход на случай застревания.
Спасибо за внимание. Надеюсь, эта сборка была интересна. Сейчас мы сделаем испытание, где вы сможете убедиться в том, как работает измельчитель.